Сделаем одну технику, очень приятную, очень хорошую. Постарайтесь ее запомнить. Но если вы будете качественно ее делать, вы ее запомните, потом обязательно ее запишите. Потому что это прекрасная техника. Ее дало мне мое высшее я. Когда я только решила настроить а, вообще, в принципе, создать, точнее, этот семинар. Вот. И это очень хорошая техника, которая во многом мне помогла. Я ее просто перед сном увидела полностью в таких деталях, что я сразу поняла, что эта техника была уже бы показана именно специально для вас. Давайте сейчас расслабимся и облокотимся на спинку слова. И закройте глаза. Техника называется ⁇ Сад желаний ⁇ Теперь у каждого из вас есть одна цель которую мы с вами выбрали. Эта цель для вас сейчас наиболее важна. Представьте, что вы находитесь на красивом поле зеленом. А сейчас только появилась молодая яркая трава. Вы можете даже почувствовать запах этой зелени. Приятный летний теплый ветерок. Вы стоите босиком на этой тропе. Сейчас рассвет, ранний рассвет. Вы видите, как медленно, неторопливо, склоны бегут облака под окогда, а небо ярко-голубого цвета. Представьте яркое солнце, которое восходит на небосводе. Представьте, как из этого солнца яркий луч падает вам на ладони. И вы протягиваете ладони навстречу этому лучу. Вы чувствуете от этого луча тепло и любовь. солнце это прекрасное ощущение и вдруг происходит чудо на ваших ладонях оказывается маленькая семечка это цветочная семечка в нем сейчас находится в спящем состоянии вашей цели которую вы реализуете Идите еще раз солнце и следуйте просто прямо. Идите по полю, вдыхайте запах свежей зелени и ищите место, где вы хотите посадить это семя. Семя своей цели. Вы можете русственно огородить какой-то участок от этого поля, сделав свой собственный огородный. Если вы можете просто представить, как вдруг из ниоткуда появилось деревянное рождение, которое рождает вашу огорожу. Выбрайте выбирайте теперь в этой ограде внутри самое благоприятное место для того, чтобы посадить ваши силы. для этого и сформируйте намерение, держите в руке, в двух руках точнее семя, вот кулак одной руки семя и другой держите этот булак с силой и формируйте намерение, намерение реализации цели. Всю Ваше зерно за что как можно скорее формируем. Уверенность. уложим в наше семя проводной И начинаем закапывать. Помните, что это физическое действие в этот момент может давать установку. Говорите, что это самая сильная сердце, что цель обязательно осуществится, что это будет очень буйный ростом. Все подобное ворота. Закапывайте и говорите об даже несколько сосудов с агрессией, потому что в этом заключается сила, чтобы уверены в том, что это семя прорастет в кратчайшие сроки. Закапываем его и еще быстро поливаем. вас может представить, какой это вырастет цветок. Может быть, это ваш любимый цветок, а может быть, это дерево или кустарник. Не важно. Главное, чтобы это был ваш росток, который вы будете любить, поливать, поддерживать. варится, потому что оно растет я как бы, видела ну, у меня как-то не очень ясная картина была, но я увидела немножко продолжение, то есть, ну, какой-то путь по Прекрасно, этот цветок, он может вам, У кого дерево, вот цветок показывает, что нужно делать. Вы можете мысленно в этой визуализации сидеть с ним рядом, медитировать. Но лучше всего нам же каждый день приходить поливать. Также заметьте, что вы можете расширять свою ограду, и садить еще другие дополнительные цели. То есть они как видят цветов, это очень мощная визуализация. Я думаю, по одному растению вы поймете, как это действует хорошо. И сможете дальше путем визуализации садить другие растения с другими целями. Кто бы еще хотел поделиться с ними? Да. Я почему-то увидел в что все более. Прекрасно. Это значит, видимо, что вы очень хорошо проделали эту технику что еще? А мне ну, наоборот сначала был я, ну, когда я стала сажать, конечно, искал, ну, там, где, где, где? Mm. я все рекурсировала, я стала деревья, детям. Я бы сажала так аккуратно, не удержала, что Это может быть, знаете, что, возможно, ваше растение вам показывает, что перед осуществлением вашей цели, возможно, что-то будет такое примитирующее, что может вам помешать. Вы не обращали внимания, заранее знали, что это трудность в плане.